Зима летом снежная, зеленая была. Метель кар-кар-кар-кар-кар. Метель мне пела песенку. Елочка, борьба, что кар-кар-кар? Это слова. Правильно, петь. Что ты кар-кар-кар-кар? У нас Карпуша такая своя песня. Ой, ребята, здравствуйте. А мы тут песенку поем. Кстати. Да. А какую мы будем еще песенку петь на Новый год? Давай вспоминать песенки. Мы так... Я знаю, мы с тобой сейчас вспомним много песенок, а потом будем петь на Новый год, когда будем хоровод водить. Ребята, вы знаете какие-нибудь новогодние песни? Давайте вместе с нами сейчас их вспоминать. Ну, я, например, вот такую слышу. Давай, давай. Маленькой елочке холодно зима. А, да. И звезду елочку взяли мы домой. Давай, какую ты еще знаешь? А я знаю из мультфильма Простоквашино. Как и не было зимы в городах и селах. Знаю! Ой, так здорово, вообще, так здорово, здорово! Скоро Новый год, Дед Мороз придет! Так, а еще, давай, а еще я, давай. Знаешь, какую знаю песенку новогоднюю? Новогодние игрушки, свечи и хлопушки. Хлопушки? В нем! А, точно! А, веселые зверюшки! Мой перевернули дом! Вот там! Да, давай еще какую-нибудь. А еще, а вот эту песенку. Елочка, елка, лесной аромат, очень красивый. Красивый наряд, пусть это елочка, каждый. Классный, я признал такой. А еще есть такая новогодняя такая. Вот это там из кинофильма, наверное, там «Чародеи», что ли. Там такая вот есть новогодняя, зимняя такая песня. Там «И уносит от меня три белых коня». Знаю. А еще... А еще, да какая еще сейчас? Еще новогодняя. Ай-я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 й
Скрипучая! Ой, смотри! Ой, что-то много песен вспомнили. Давай мы тебе посмотрим, а потом спать. Ой, ребят, мы сегодня вспоминали много-много новогодних или зимних песен. Ребята, вы можете все много вспомнить, составить целый список и на Новый год петь. Да, будем петь на Новый год. А теперь давай мультфильм смотреть. Давай, все. А потом спать. Да, потом спать. Какой-то смотрит.